Добрый день! Хочу небольшое видео снять по поводу скрипа подседельного штыря в шоссейных и других велосипедах. Ну, в данном случае я нашел решение, то есть вычислил, в чем проблема. Вот он штырь, вот рама. В конце этой трубки, вот здесь внизу, идет трение, и оно создает вот этот скрип и все прочее. В данном случае на примере показываю, вот он штырь, получается. И вот здесь вот я нашел решение, то есть я поставил резиновую прокладку и стянул ее скотчем. В этом месте при нагрузке, то есть создается трение. То есть это где-то вот здесь вот, образно говоря. И вот она создает вот это вот скрип. Это вот и есть решение без всяких смазок и всего прочего.